очень часто забывают делать. Когда у нас розетки идут под телевизор, а в нижней части у нас розетки прячутся в тумбе, то забывают делать короб, через который можно протянуть провод от телевизора к игровой приставке или к колонке, чтобы у вас эти провода потом не висели, их не пришлось никак прятать. Просто заранее прокладываете вот такой короб, который оштукатуривается, и через него можно протаскивать любые провода.